спасет. Аль нет рук злой наложит руку на судьбу твою, аль не мчин злорадный от судьбы твоей пожив и ждет. Ах, родная, ай, Нини, ой, нет ты лихим, не поклонься врагам своим. Вспомни, помяни ты детей твоих, к тебе ведь ласковых и болезных. Стонала ты под Яремом татарским, шла, брела за умом боярским. И данью татарам вражду князей спокоила, и местом боярским бояр служить понудила. Пропала дань татарская, престала власть боярская, а ты, печальница, страждешь и терпишь. Господи, ты с высот беспредельных наш грешный мир объемлющий. Ты ведай вся тайная сердец болящих, измученных. Не спашли ты разума свет благодатный на Русь, даруй ей избранника, той бы спас возне злосчастную Русь, страдалицу. Ей, Господи, земля и грех мира, услыши мя, не дай Руси погибнуть от лихих наемников. Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, мы неспроста решили начать наш концерт с арии боярина Шакловитова из оперы «Хованщина». Это одно из самых известных, при этом крайне мрачных и трагических произведений великого композитора. Одна из самых русских опер в мире, а по мнению некоторых современников, Модеста Петровича Мусоргского, даже слишком, едва ли неприступно русская. В «Хованщине» ярко воплотились взгляды и чаяния Мусоргского, основные черты и смыслы его творчества – любовь к России, русскому народу,
его быту и культуре, неравнодушие к его судьбам и трагедиям и горькое предчувствие неизбежного для всякого живого существа конца. Из основных действующих лиц этой оперы, действия которые происходят сразу же после событий смуты на Руси, финальные аккорды не суждено было пережить никому. Именно в Хованщине отчетливее всего видна и личная борьба композитора с ненавистным ему навязыванием всего западного в быту и в искусстве. Он называл свои оперы народными музыкальными драмами, в противовес модной в то время слащавой, даже приторной и выхолощенной концертно-романтической оперной эстетике. Но обо всем по порядку. Кто же такой Модест Петрович Мусоргский? Он родился 21 марта 1839 года в селе Карево Псковской губернии в семье коллежского секретаря Петра Алексеевича Мусоргского. Стоит отметить, что Мусоргский – это старинный дворянский род, утративший княжеский титул только в 15 столетии. И это одна из ветвей рода Рюриковичей. До 10-летнего возраста Модест и его старший брат Филарет под руководством родителей получали домашнее образование, а в 1849 году братья поступили в престижнейшее петербургское училище Петри Шуле. Однако учеба в школе с ярко выраженным немецким уклоном Модесту быстро наскучила, и он решил поступить в школу гвардейских прапорщиков, а одним из выпускников этой школы был не кто-нибудь, а Михаил Юрьевич Лермонтов. Он успешно сдал экзамены и вскоре стал очень популярным как у учителей, так и у друзей, благодаря своим выдающимся успехам по абсолютно всем предметам. В школе прапорщиков он много читал, увлекался философией, историей, переводил с немецкого сочинения швейцарского писателя Ля Фатера и, конечно же, занимался музыкой. Благодаря своей любознательности, трудолюбию и помощи законоучителя Крупского он глубоко проник в самую суть греческой, католической и протестантской музыки. Окончив школу в 1956 году, Мусоргский некоторое время служил в Преображенском полку. Это очень престижный лейб-гвардии полк. Там он познакомился с другим великим русским композитором Александром Сергеевичем Драгомышским. А потом служил в Главном инженерном управлении в Министерстве государственных имуществ и государственном контроле. Огромнейшую роль в становлении мусоргского музыканта сыграла его мать Юлия Ивановна Чирикова. В российской родословной книге указывается, что род Чириковых происходит от князей Костровых, прямых потомков князя Рюриковича. А я напомню, что Мусоргские тоже были потомками Рюриковича. Получается, что Модест Петрович по обоим родителям был хоть и очень-очень дальним, но все-таки родственником самому Ивану Грозному. Юлия Ивановна была восторженной романтической натурой. Вся ее материнская нежность была отдана двум сыновьям, особенно младшему Модесту, которого она называла Моденька. Как только сыну понадобился рояль, Юлия Ивановна, несмотря на бедность, изыскала средства и сразу же купила самый дорогой инструмент, который могла найти. Это был инструмент фирмы Беккер. С 3 лет мать начала учить Модеста музыке, а когда ему исполнилось 7 лет, к нему пригласили фортепианную учительницу, немку. Уже в 7-летнем возрасте Модест играл сочинения Листа, а в 9-летнем при большом обществе в доме родителей он играл сложнейший большой концерт Фильда. Под руководством маэстро Антона Герки, это был известный пианист, Мусоргский также стал прекрасным пианистом, а красивым камерным баритоном Мусоргский обладал от самого рождения. После вступления в кружок Балакирева, это был кружок музыкантов и композиторов, Мусоргский твердо сам решил стать композитором, или, как он сам говорил, музыкусом. Очень часто на светских вечерах, которые устраивали его друзья или родные, по просьбе гостей он музицировал на фортепиано и пел. Умный, талантливый, красивый, очень добрый и чуткий, обожаемый матерью, учителями и товарищами Мусоргский, как магнит притягивал к себе людей. Он прекрасно говорил на немецком, французском, читал на латыни и по-гречески, но предпочитал русскую речь. А дамы нередко враждовали за внимание этого обаятельного, красивого и очень эрудированного юношу-офицера. Но если Мусоргский и был избалованным
а это правда, он не был изнеженным. Воспитанный в просвещенной русской традиции, он ненавидел лицемерие, лесть и подхалимаш и был крайне тверд в своих убеждениях. Он бунтовал против традиционных несправедливостей своего времени, иронически относился к государственному строю, к императорскому двору и, напротив, нежно и чутко любил простой народ. Ни лично, ни в письмах Мусоргский не стеснялся прямо обличать ненавистные ему пороки и их разносчиков, прибегая порой к самой простой народной русской брани. Одним из самых откровенно бунтарских произведений Мусоргского, от которого, по меткому замечанию Максима Горького, у иных придворных лакеев, цитирую, «бледнели мещанские рожи и становилось страшно». Заслуженно этим произведением считается песенка Мефистофеля в погребке Ауэрбаха или просто песенка о блохе. Модест Петрович Мусоргский. Песенка Мефистофеля в погребке Ауэрбаха. Исполняет солист оперы Леонид Рукавишников, концертмейстер, заслуженная артистка Кыргызской республики Юлия Бабич. Жил-был король, когда-то при нем блоха жила. Блоха, блоха. Милей родного брата она ему была. Блоха. Блоха, блоха. Зовет король портного: послушай ты, чурбан, для друга дорогого сшей бархатный кафтан. Блохе кафтан. Блохе кафтан. Блохе кафтан. Вот золото и бархат блоха наряжена, и полная свобода ей при дворе дана. Блохе, блохе. Король ей сан министра и с ним звезду дает. За нею и другие пошли все блохи в ход. И самой королеве, и фрейлинам ее от блох не стало мочи, не стало и жития. И тронуто бояться, не то чтобы их бить, а мы, кто стал кусаться, тотчас давай кушать. Однако далеко не всем были по нутру эти качества великого композитора, к тому времени бывшего стержнем творческого содружества, известного под именем «Могучая кучка». Многие коллеги завидовали уму, красоте и безупречной репутации Модеста Петровича.
Царская семья, привыкшая слышать свой адрес только восторженные панигирики, желательно на французском, не одобряла прохладного отношения к своему тщеславию со стороны Модеста Петровича и старалась его не замечать. Церковь тоже косо смотрела на него за интерес к старообрядцам. Уж больно часто поминал Модест Петрович протопопа Аввакума. Многочисленные иностранцы, кормившиеся из рук императорской семьи, ненавидели Мусоргского за любовь к России и русскому языку. Он нарочито часто использовал в речи славянизмы, переводил музыкальные термины, что считалось тогда не комильфо, и, как говорили, ходил на прогулку, а не на променад. Друзья за эту его особенность переделали его дворянскую фамилию на народный лад. Модий Мусоряниным звали его Стасов и Репин. Примечательно в этом смысле судьба признанного шедевра мировой классики, оперы, а вернее народной музыкальной драмы Мусоргского Борис Годунов по одноименной трагедии Пушкина. Интересно, что композитор никогда не пользовался черновиками и набросками, всегда писал музыку начисто. Из-за этого он довольно медленно работал. Каждую деталь, каждую ноту он обдумывал месяцами. Бориса Годунова автор переписывал с нуля 10 раз. В октябре 1870 года, спустя 10 лет работы над оперой, Мусоргский представил готовое произведение на суд репертуарного комитета дирекции императорских театров. Нужно подчеркнуть, что все руководство культурой и искусством в те годы было отдано иностранцам, либо сочувствующим западной оперной моде и культуре в целом представителям отечественной интеллигенции. В течение 5 месяцев комитет хранил молчание и только 10 февраля 1871 года забраковал оперу без объяснения причин. Только позже станет известно, что на заседании комитета один из 7 его членов, довольно посредственный и ныне почти забытый композитор Людвиг Вильгельм Маурер, слушая хор из первой картины первого акта, написал на листке, который передал другим членам комитета: «Zu viel Russischkeit», то есть слишком много русскости. Конечно же, для европейца, просвещенного европейца, коим был Маурер, русскость была не просто досадной неприятностью, это было практически преступление. Но сказать это вслух тогда побоялись и Эдуард Направник, другой член комитета, и, по мнению некоторых исследователей, единственный, кто проголосовал за постановку оперы. На настойчивые требования объяснения причин со стороны Мусоргского вынужден был оправдываться. В опере отсутствует женский элемент. Знакомо? Но если Мусоргский мог ожидать подвоха со стороны наймитов-ландскнехтов от искусства, то вот предательство со стороны бывших соратников, композиторов «Могучей кучки» стали для него потрясением. Ведь «Могучая кучка» была призвана реализовать национально-эстетические принципы в искусстве, провозглашенные идеологами Содружества Стасовым и Балакиревым, ту самую русскость. Под давлением господствовавшей моды на все западное в их QE римский Корсаков и даже сам идеолог Балакирев начали нападать на Мусоргского сухой академической критикой. По мнению Мусоргского, они изменили русской идее. Композитор писал своему другу и верному соратнику, литератору и критику Владимиру Васильевичу Стасову: «Без знамени, без желаний, не видя и не желая видеть вдаль, корпят они над тем, что давно сделано и к чему никто их не зовет. Могучая кучка выродилась в бездушных изменников, бич оказался детской плеточкой». Деградация и распад могучей кучки стали страшным ударом по Модесту Петровичу. Его буквально ударили по рукам. Писать ему становилось все тяжелее, у него началась, как писали врачи, нервная лихорадка. Ни одной оперы, кроме Бориса Годунова, Мусоргский не допишет до конца. Его наследие будет на свой манер дорабатывать и популяризировать, надо отдать должное, римский Корсаков. Но он выметит из произведений все следы той самой «die Russigkeit». Но уже не за горами был рассвет в годы советской власти, детища русского народа и русской культуры, когда солнце перестало вставать на Западе, а интерес к народным мотивам возрос и интерес к творчеству Мусоргского.
В годы самого бурного ренессанса русской культуры, то есть 30-е и 50-е годы, советский музыковед Павел Лам и композитор Дмитрий Шостакович бережно изучили сохранившиеся рукописи Модеста Петровича, восстановили в наиболее аутентичном виде и оркестровали многие произведения. Однако у Мусоргского были соратники и среди современников. Одной из них была Надежда Петровна Опочинина, близкая подруга матери Модеста Петровича и его тайная любовь на всю жизнь. Они познакомились в 1849 году, когда Мусоргский приехал поступать в Петершуле. Мусоргскому было 10 лет, а Надежде Петровне 28. Она относилась к нему с душевной простотой родного человека и, по замечанию Владимира Стасова, имела на него самое благодетельное влияние и при всей дружбе не щадила его недостатков. Он доверялся ей абсолютно, посвящал в самые свои секретные замыслы и планы и очень дорожил открытой правдивостью ее взыскательных, а порой и очень суровых суждений. Сердечная дружба со временем переросла в чувство глубокой преданной любви. Натура незаурядная и волевая Опочинина олицетворяла в представлении Мусоргского идеал женщины. В просвещенной, верной традициям русской культуры семье Опочининых все были страстными любителями музыки. Ее старший брат Владимир, кстати говоря, учился у друга Мусоргского, Александра Сергеевича Дорогомышского, был прекрасным басом. А сама Надежда Петровна, женщина чуткая, умная, со вкусом любила вести с Модестом, который был младше ее на 18 лет, напомню, бесконечные беседы о высоких материях. Они вместе читали Герцена. Именно Надежда Петровна и ее родные впервые услышали музыкальную драму «Борис Годунов» еще до Высокого комитетского суда. Ей композитор посвятил несколько фортепианных пьес, некоторые из них не сохранились, к сожалению, и 6 романсов, один из которых вы сейчас услышите. Модест Мусоргский. Слова Александра Сергеевича Пушкина. «Старикотунья Белобока». Исполняет заслуженный артист Кыргызской республики Нурлан Суйманалиев. Концертмейстер, заслуженная артистка Кыргызской республики Юлия Бабич. Стрекотунья белобока под калиткою моей скачет пестрая сорока и пророчит мне гостей. Колокольчик небывалый у меня звенит в ушах, луч зари играет, алый серебрится снежный прах. Колокольчики звенят, барабанчики гремят, а люди-то люди, а люшеньки люди, а люди-то люди на цыганочку глядят, а цыганочка-то скачет, барабанчики бьет. Ой, шириночкой-то нашей заливается, поет, я певуня, я певица, пора жить я мастерица. Стрекотунья белобока под калиткою моей скачет пестрая сорока и пророчит мне гостей. Колокольчик небывалый у меня звенит в ушах, луч зари играет, алый серебрится снежный прах. А цыганочка все пляшет, ой, шириночкой-то машет, я певуня, я певица, пора жить я мастерица. Поддержка матери и друзей придавала Мусоргскому сил. Однажды, еще очень молодым человеком,
он решился на очень опасный и смелый поступок, выражавший его гражданскую позицию. Он пишет романс, или, как свое произведение классифицировал сам Модест Петрович, музыкальный рассказ на стихи поэта-каторжанина Алексея Плещеева, который был участником встреч у Михаила Буташевича Петрашевского, или, иными словами, петрошевцем. Вольнодумцы-петрошевцы, коих современники называли коммунистами, были наказаны каторгой, которые заменили казнь, за распространение письма Белинского Гоголю. Им устроили обряд инсценировки казни, который пришлось пережить, кстати говоря, и молодому петрошевцу Достоевскому, а после их отправили на каторгу. Сюжетный смысл, выраженный в стихах Плещеева скупо, лишь намеком, гениально обобщен в лирическом повествовании Мусоргским. Содержание текста – тайные ночные похороны политического арестанта-революционера. Мусоргский, слова Плещеева. Листья шумели уныло. Исполняет солист оперы Леонид Рукавишников. Листья шумели уныло в дубраве ночною порой. Гроб положили в могилу, гроб озаренный луной. Гроб озаренный луной. Тихо, без плача зарыли и удалились все прочь. Только склонясь над могилой, листья шумели всю ночь. В 1863 году, еще до развала могучей кучки, в жизни Модеста Петровича происходит ужасное событие. Он получает известие о том, что здоровье его возлюбленной матери резко ухудшилось. Он взял отпуск на главном инженерном управлении и поехал в Торопец, где пробыл у постели больной матери, примерно месяц, но был вынужден вернуться на службу. Юлия Ивановна чувствовала себя все хуже и хуже, материнская душа истрадалась из-за неустроенности жизни любимого сына Моденьки. У него не было ни дома, ни семьи. Из-за его туманного будущего и невозможности помочь гениальному сыну.
Страдал и сам Мусоргский из-за того, что не мог быть рядом с больной, обожаемой матерью, что не смог обеспечить ей старость покойную, как писал сам Мусоргский. Вернувшись в Петербург, он неотступно думал о матери. Томимый тяжелыми предчувствиями, композитор посвятил ей романс «Молитва» на слова Лермонтова. Вскоре произошло самое страшное, то, чего он так боялся. 17 марта 1865 года Юлия Ивановна умерла. После похорон матери убитый горем Мусоргский, вернувшись в Петербург, почувствовал себя очень одиноким. Он находился в подавленном состоянии и, как пишут биографы, стал страдать от нервной болезни, которую усугубил конфликт с бывшими соратниками-композиторами. В 1874-м умирает его возлюбленная. Смерть Надежды Петровны Опочининой стала самым большим ударом для Мусоргского после потери матери. В этом убеждает посвященное ей незавершенное надгробное письмо, последняя часть цикла романсов, созданная вскоре после скоропостижной кончины Надежды Петровны. Непосредственными свидетелями его трагедии были близкие друзья Владимир Стасов и художник Илья Ефимович Репин, чьи выставки великий композитор никогда не пропускал. Они, как могли, старались отвлечь Модеста от горьких мыслей, вдохновляли его на написание новых произведений, вдохновлялись и сами. Илья Ефимович очень любил рисовать под аккомпанемент Мусоргского. Он всегда просил играть ему Хованщину. Особенно Илья Ефимович любил увертюру из оперы «Хованщина». Эта симфоническая драма стала самостоятельным произведением и известна в мире как «Рассвет на Москве-реке». Модест Петрович Мусоргский «Рассвет на Москве-реке» исполняет струнный квартет из состава симфонического оркестра Кыргызского национального академического театра оперы и балета имени Абдулласа Малдыбаева, партия фортепиано, заслуженная артистка Кыргызской республики Юлия Бабич.
Еще одним другом и сподвижником Модеста Петровича был русский поэт и прозаик, граф Арсений Аркадьевич Голенищев-Кутузов. Под впечатлением от музыкальной драмы «Борис Годунов» Голенищев-Кутузов написал драматическую хронику «Смута» или «Василий Шуйский». Мусорский же на стихи Голенищева-Кутузова написал 2 вокальных цикла, несколько музыкальных рассказов и баллад. И на его же либретто писалась музыкальная драма «Сорочинская ярмарка». Гопак из музыкальной драмы «Сорочинская ярмарка» исполняет струнный квартет из состава симфонического оркестра Кыргызского национального академического театра оперы и балета имени Абдаласа Малдыбаева. В 1874 году передовая общественность была взволнована следующим событием. Так писали в газетах. В результате жестокой травли со стороны правительственных кругов известный русский художник Василий Васильевич Верещагин снял с выставки в Петербурге, а затем уничтожил 3 замечательных своих полотна, в том числе и картину под названием «Забытый». Дело было в том, что Верещагин выступил с гневным обличением войн. Картина «Забытый» изображала лежавшего на опустевшем поле брани русского солдата и стаю круживших над ним воронов. Правдивый рассказ о страданиях, причиненных войной народу, вызвал дикое озлобление правительства. Уничтоженная картина и вдохновила Мусоргского и Голенищева-Кутузова на сочинение баллады. Поэт и композитор раздвинули рамки сюжета. Образу убитого солдата они противопоставили образ его молодой жены, баюкающей сына и поющей о скором возвращении отца, которому уже не суждено было более увидеть родные края. Модест Петрович Мусоргский. Слова Голенищева-Кутузова. Баллада «Забытый». Исполняет заслуженный артист Кыргызской республики Нурлан Суйманалиев. Он смерть нашел в краю чужом, в краю чужом, в бою с врагом. Но враг друзьями побежден, друзья ликуют, только он на поле битвы позабыть один лежит. И между тем, как жадный враг пьет кровь его из свежих ран и точит незакрытый глаз,
разивший смертью смерти час, и, насладившись пьян и сыт, долой летит. Далеко там в краю родном мать кормит сына под окном. Агу, не плачь, дитя, вернется тятя. Пирожок тогда на радостях ему я испеку. А тут забыт, один лежит. В 1874 году Владимир Стасов предложил Мусоргскому идею о создании вокального цикла, посвященного смерти. Эту идею горячо поддержал и Арсений Голенищев-Кутузов. Тема эта была не нова и уходила корнями вглубь истории, но для Мусоргского она была актуальной и болезненной. Середина 70-х годов для Мусоргского – это время размышлений о смерти, которая безжалостно унесла нескольких друзей, мать, возлюбленную, нанесла незаживающие раны. Под ее впечатлением были созданы цикл «Без солнца» на стихи Голенищева-Кутузова и уже прозвучавшая вокальная баллада «Забытый». Мусоргский ненавидел смерть. Он называл ее палачом, бездарной дурой, которая косит, не рассуждая, есть ли надобность в ее проклятом визите. И вот она должна была стать центральной идеей его последнего вокального цикла. Стасов придумывал и в красках расписывал Мусоргскому персонажи и сцены, наталкивал его на собственные поиски, а Голенищев-Кутузов, сидя за столом, записывал понравившиеся ему моменты и писал стихи. Все трое подолгу спорили, отбраковывали одни образы и тут же придумывали новые. В конце концов, Модест Петрович решился и взялся за работу в свойственной ему манере, подолго обдумывая каждую ноту и записывая только готовое произведение. Мусоргский сумел воплотить свой замысел очень своеобразно, очень проницательно писал об этом Георгий Васильевич Свиридов. «Смерть у Мусоргского не зло и не добро. Она стихия, как и жизнь. В ней нет никакого зла. Напротив, она несет сон, покой, избавление от страданий. В ней отсутствует какой-либо социальный элемент. Ребенок, пьяный мужичок, солдат или молодая девушка – все равны перед нею. Смерть – благо. Смерть – стихия ночи. Ночная стихия в противовес жизни, дневной, деятельной. Сам Мусоргский встретит свою смерть через 4 года после завершения работы над циклом. 28 марта 1881 года в Николаевском военном госпитале. С этим связана одна интересная легенда. Дело в том, что за его другом Ильей Ефимовичем Репиным закрепилась не очень хорошая слава. Все, кого рисовал Репин, через очень короткий промежуток времени умирали. Так было с хирургом Пироговым, так было со всеми натурщиками, которые позировали ему для картины «Бурлаки на Волге». Часть из них придавила шпалой при постройке железной дороги, некоторые утонули, кто-то умер от болезней. То же самое случится через некоторое время с царским министром Столыпиным, которого в театре застрелит заигравшийся в террориста тайный агент царской охранки. Владимир Стасов написал Репину, который тогда проживал в Финляндии, короткое письмо, всего 3 слова: «Мусорянин совсем плох». Репин, зная об этом своем качестве, быть последним художником,
для тех, чьи портреты он изображал, решил не брать с собой мольберт. Он приехал к Мусоргскому в госпиталь, стал его успокаивать, ободривал, говорил, что мы тебе, мусоряне, найдем скоро молодую невесту. И Мусоргский неожиданно попросил его нарисовать портрет. Репин понял, что это конец. Мусоргский хорошо знал об этой необычной славе великого художника Репина. Через 3 дня после того, как портрет был закончен, Репин рисовал буквально на столе, без мольберта, Мусоргский отошел в мир иной, на руках своих друзей, которые не бросили его до самого конца, Ильи Репина и Владимира Стасова. Уважаемые дамы и господа, цикл «Песни и пляски смерти», колыбельная, трепак, серенада и полководец. Исполняет заслуженный артист Кыргызской республики Нурлан Суйманалиев. Концертмейстер, заслуженная артистка Кыргызской республики Юлия Бабич. Стонет ребенок, свеча нагорая, тускло мерцает кругом. Целую ночь колыбельку качая, мать не забыла со сном. Ранёхонько в дверь осторожно, смерть сердобольная. Стук! Вздрогнула мать, оглянулась тревожно. Полно пугаться, мой друг. Бледное утро уж смотрит в окошко, плача, тоскуя, любя, ты утомилась. Вздремни-ка немножко, я посижу за тебя. Угомонить ты, дитя, не сумела. Страще тебя я спою. Тише, ребенок мой мечется, бьется, душу терзает мою. Ну да со мною он скоро уймется. Баюшки, баю, баю. Щучки бледнеют, слабеет дыхание. Да замолчи же, молю. Доброе знамя не стихнет страдание. Баюшки, баю, баю. Прочь, ты проклятая, лаской своею сгубишь ты радость мою. Нет, мирный сон я
младенцу навею. Баюшки, баю, баю. Жалься, пошли напевать хоть мгновенье страшную песню твою. Видишь, уснул он под тихое пение. Баюшки, баю, баю. Книга волшебная, ночь голубая, трепетный сумрак весны. Внемлет, поникнув, головкой больная, шепот ночной тишины. Сон не смекает блестящие очи. Жизнь к наслаждению зовет, а под окошком молчание полночи, смерть серенаду поет. В мраке неволи суровой тесной молодость вянет твоя. Рыцарь неведомый силой чудесной освобожу я тебя. Встань, посмотри на себя, красотою лик твой прозрачный блестит, щеки румяны, волнистой косою, стан твой, как точий обвит. Пристальный глаз, голубое сияние, ярче небес и огня. Зноем полуденным веет дыхание, ты обольстила меня. Слух твой пленился моей серенадой. Рыцаря шепот твой звал, рыцарь пришел за последней наградой. Час упоения настал. Нежен твой стан, упоителен трепет, о, за душу
я тебя в крепких объятиях. Любовный мой лепет, слушай, молчи, ты моя. Лес до поляны, безлюдье кругом, вьюгой плачет и стонет, чуется, будто во мраке ночном злая кого-то хоронит. Глядь, так и есть. В темноте мужика смерть обнимает, ласкает, с пьяненьким пляшет вдвоем трепака, на ухо песнь напевает. Ах, мужичок, старичок, убогий, пьяно пился, поплелся дорогой. А метель-то ведьма поднялась, сыгралась, с поля в лес дремучий невзначай загнала. Горем, тоской да нуждой томимый, ляг, прикорни, да усни, родимый. Я тебя, голубчик мой, стишком согрею, круг тебя великую игру затею. Смея-ка постель ты, метель лебедка, эй, начинай, запевай, погодка, сказку да такую, что всю ночь тянулась, что в пьянчуге крепко от нее заснулась. Ой, вылеза небеса на тучи, день ветерок да снежок липучий, смейтесь пеленою снежной пуховою, ею, как младенца, старичка прикрою. Спи, мой дружок, мужичок, счастливый. Лето пришло, рассвело, над Невой солнышко смеется, да серпы гуляют, песенка несется, голуби летают. Грохочет битва, плещут брони, орудия медные ревут, бегут полки, несутся кони, и реки красные текут. Пылает полдень, люди бьются, склонилось солнце, ой, сильней. Закат бледнеет, но дерутся волки, что яростней.
и злей. И полночь на поле брани, дружины в мраке разошлись, все стихло, и в ночном тумане стенания к небу поднялись. Тогда озарена луною на боевом своем коне, костей сверкая белизною, явилась смерть. И в тишине, внимая вопли молитвы, довольства гордого полна, как полководец место битвы кругом объехала она. На холм поднявшись, оглянулась, остановилась, улыбнулась. И над равниной боевой пронесся голос роковой. Чтоб никогда не встать из земли. Уважаемые дамы и господа, наш концерт-лекция, посвященная тематике смерти и генезису эсхатологических мотивов в творчестве Модеста Петровича Мусоргского, подошел к концу. В концерте принимали участие заслуженный артист Кыргызской республики Нурлан Суйманалиев, солист оперы Леонид Рукавишников,
Струнный квартет из состава симфонического оркестра Кыргызского национального академического театра оперы и балета. Концертмейстер, заслуженная артистка Кыргызской республики Юлия Бабич. Уважаемые дамы и господа, мы благодарим вас за внимание. До новых встреч! Благодарим вас за внимание. До новых встреч!